Глядачі програми Вектор економіки малий та середній бізнес в Україні з'явився у перші роки незалежності, і з того часу багато кажуть про необхідність його підтримки та розвитку. Але як тоді, так і зараз серйозного впливу на економіку України він не має. Сьогодні малий та середній бізнес в Україні забезпечує не більше 5-6% внутрішнього валового продукту, тоді як в розвинених країнах світу цей показник може сягати від 30 до 50%. Наприклад, у США 90% населення зайняті у малому та середньому бізнесі. Що перешкоджає розвитку дрібних підприємств. У нас питання, що не знімається з порядку денного в Україні. Керівництво держави на всіх рівнях говорить про підтримку малого та середнього бізнесу. Самі підприємці висувають зустрічні пропозиції щодо покращення ситуації, але виникає відчуття, що розмовляють дві сторони не одна з одною, а самі з собою. Змінюються правила сплати податків та кількості відрахувань до бюджету, але у загальному підрахунку суми залишаються за великими для дрібних підприємств. Кількість планових перевірок, нібито, зменшилася, але фіскальні органи знайшли для себе інший вихід з ситуації. Сейчас вроде бы отменили проверки, связанные что тем, там, чаще там, раз в год или раз в три года по разным инстанциям нельзя приходить на предприятие малого бизнеса и проверять его. Так они что сейчас делают все? Сейчас все делают неплановые проверки. Например, происходит какая-то жалоба от фиктивного какого-то либо субъекта по предпринимательской деятельности, либо просто физического лица. Это дает основание контролирующему органу идти на неплановую проверку. И эти неплановые проверки достигают там, бывает, что на предприятиях малого бизнеса там по 6 неплановых проверок в течение полугода. Фактически они полностью парализуют работу всех предприятий. А учитывая то, что сейчас в это экономическое время очень вообще с рентабельностью в бизнесе очень тяжело говорить, потому что за три месяца скачок и инфляция съела практически все, всю прибыль на предприятиях. И сейчас каждый такой контролирующий орган, который приходит на предприятие, он рассматривается как паразит который пытается забрать те крохи оборотных средств, которые на предприятии еще остались. Поэтому я думаю, что в данное время, особенно вот в этот год, полтора-два, надо вообще не просто так на словах, а на деле наложить мораторий на проверку малого и среднего бизнеса. Мова йде не про контроль за сплатою податків, а про перевірки, що втручаються у господарчу діяльність. Хоча навіть не це зараз вважають найбільшою проблемою підприємці. Більш за все їм заважає працювати недобросовісна конкуренція, тобто нелегальний бізнес, який не несе на собі податкового навантаження. Як ніхто це відчувають підприємці, які працюють у сфері послуг. Саме більша проблема. Это не конкурентная среда, то есть, в которой мы находимся. То есть предприятия готовы работать официально, готовы, готовы исполнять требования законодательства. Мы просим о том, чтобы это выполняли все. Потому что очень сложно работать, предоставлять услуги, выводить их на нужный уровень и при этом. Оставаться в каких-то вот конкурентно способных как бы, условиях перед частно практикующим мастером, либо салоном закрытого типа в виде квартиры на пятом этаже в Хрущевке. Понимаете, если даже тут невооруженным глазом можно как бы, увидеть разницу в условиях ведения бизнеса. Да? Элементарно мы платим за электроэнергию авансовым платежом, у нас авансовый платеж два месяца вперед. Это не делает тот, кто арендует частную квартиру. Проверкам мы и рады, потому что на сегодняшний день мы достаточно э, легально ведем бизнес. Мы стараемся соответствовать требованиям, нормам, мы хотим рекламироваться, мы хотим, как бы э, мы доступны, к нам заходят все. Вот. Но мы бы хотели, чтобы проверки были э, как бы, э, касались всех, чтобы они были объективны. У нас для одних законы существуют, и государство их применяет, а для других государство создает, через своих чиновников создает видимость, что она не замечает, что происходит на этом рынке. Что касается, вот, возьмем две, например, сферы. Сферы транспортных перевозок. Вот у нас по Киевскому проспекту стоят все нелегальные маршрутки, которые довольно-таки легально отправляются в сторону Доброполя, Слаенска, Горловки. Ни для кого это не секрет. И вот вопрос заключается в том, что возьмите такой орган, как, например, Укртрансинспекция. Она рапортует, что с легальных перевозчиков она там собирает там, в год там, до миллиона штрафных санкций. А вопрос заключается, а почему она не видит нелегальных перевозчиков? Потому что этот бизнес находится под покровительством тех людей, кто должны принимать решения в пользу государства. А у нас люди, которые обличены властными полномочиями, работают не на обогащение государства, а на обогащение, может быть, своих личных интересов. И, увы, этот мы видим пример на примере копанок, которые в Донецкой области процветают. Это просто копанки это в более большом масштабе, а салоны красоты и нелегальные поймать это в более малом масштабе. Нелегальные перевозчики это тоже в более малом масштабе. Но это все звенья одной цепи. И когда мы будем говорить, что тот чиновник, Какатори государство йому платить зарплату і поручає ему органы государственной власті, щоб он применял их для наведения порядка, буде использовать для вашення личного кармана, но ситуація в экономике не зміниться за багатьма рейтингами серед країн світу. За показниками корупції Україна посідає чи не найперші міста. Пишатися такими досягненнями не доводиться а причина таких показників якраз і полягає у корумпованих системах, від яких перш за все страждають дрібні підприємці. Потужні холдинги та корпорації можуть протистояти свавіллю чиновників, підключаючи до цієї роботи юристів та захищаючи власні інтереси у вищих ешелонах влади. Малі та середні підприємці такої можливості не мають. Їх інтереси нема кому захищати ані у кабміні, ані у Верховній Раді. І вони сам на сам залишаються з цілим державним апаратом контролюючих органів. За скачко. Попытки не делаются там, и областным руководством наведения порядка, и, и областным советом делаются. Но у нас э, многие контролирующие органы имеют двойное подчинение, а, а то имеют просто ну, украинское подчинение. Очень правильная тенденция, когда руководитель областного органа проходит согласование с губернатором при назначении его на руководящую должность в области. Потому что происходили раньше вообще-то парадоксальные вещи. Понимаете, область не воспринимает человека ну, скажем так, по всем его профессиональным этическим качествам, а Киев его назначает, и он выполняет здесь, он как бы, сказать, именем Украины, он здесь решит, как бы, решает судьбы людей, отрасли там, или того направления, которое он поручили. Поэтому это крайне неправильно, такие перекосы были. Сейчас, насколько я знаю, все согласования проходят э, по, соглас, по согласованию с губернатором. И губернатор, как э, представитель вертикали власти, здесь несет ответственность за тех назначенцев, которые здесь есть по всей вертикали, и это правильно. Вже не перший рік підприємці намагаються створити робочу групу, у яку повійшли керівники підприємств малого та середнього бізнесу, представники влади та контролюючих органів, щоб налагодити обговорення проблем та знайти вихід з ситуації, але поки що це здійснити не вдалося. К нам відношення таке, звісно, знаєте, вот, ну ну хто ви що от вас. Вот есть металлургия, вот есть шахтные. Вот, а кто вы и что вы? То есть, ну, как бы, с одной стороны, хочется сказать, мы тоже хотим, мы же тоже вот мы можем. И тем более, ну, а с другой стороны, действительно, цифры подтверждают то, что на сегодняшний день сфера услуг – это для государства, наверное, это больше проблемный вопрос, вот, знаете, которым, ну, не хочется заниматься. Ну, надо, но когда-нибудь потом. тому, що им займатися государство почему то не видит. У розвинених країнах світу, малий та середній бізнес у період фінансової кризи став рятівним колом, що дозволив утриматися на плаву економікам. В Україні ж частка надходжень до бюджету від дрібних підприємців залишається стабільно невеликою. Але і це було б не такою вже й важливою проблемою, якби не збільшення кількості нелегально працюючих підприємців. Ми робили аналіз. <связь> <связь> делали такой статистический да, опрос вот на четырех перекрестках вот таких города Донецка вот мы поставили девушек которые спрашивали задавали вопросы э -э прохожим вы э -э получаете услугу э -э парикмахера в салоне, вам приходят на дом или вы идете кому-то на дом. Вот. И, к сожалению, мы обнаружили, что 70% наших опрошенных, они пользуются услугами посредством. Ко мне приходят на дом, я, я кому-то прихожу или ко мне приходят в офис. Вот. То есть цифра на самом деле очень страшная. И в принципе эту цифру мы подтвердили, когда делали анализ по заполняемости рабочих мест в салонах. И заполняемость рабочих мест в салонах на сегодняшний день это действительно где-то вот процентов 30-35. То есть большая часть рабочих мест, они стоят пустые. Либо они сдаются вот частно как-то в аренду, куда приходит мастер и работает ну, как бы в своем графике, в, св в своих условиях труда. Но это как бы такая работа, которая не подразумевает, что это сотрудник предприятия, за которого предприятие несет ответственность и за работу которого оно несет ответственность в случае каких-то негативных последствий. Цифра еще более устрашающая, когда мы переносим ее на все-таки на выплаты. Да, и вот насколько страшно, 70% жителей Донецка пользуются услугами частных мастеров, при этом при всем даже не подразумевая, не подразумевая или не давая себе отчета, что за те деньги, которые они заплатили из этих денег, не идет ни в пенсионный фонд для компенсации пенсии их же бабушкам, дедушкам, мамам, папам, вот, ни на социальные нужды их же. Там, беременных сестер или болеющих детей. Вот. Ну, то есть никуда. То есть это деньги просто вот выплаченные, которые ну, дальше не имеют никакого за собой последствия, которое бы отразилось опять-таки на улучшение нашей жизни. Навряд чи на це опитування звернуть увагу можновладці. Воно ж неофіційне, а значить, нічого не варте. Навіть якщо було зроблено у масштабах всього регіону, то не мало б законної сили, а значить, можна його не визнавати. Але від впертих цифр нікуди не дітися. Якби в Україні не намагалися заплющувати очі та робити вигляд, ніби проблеми не існує. Вони є, і вперті цифри говорять самі за себе. Межгородские пригородные перевозки. На 1200 официального транспорта, который работает в области по этим направлениям, у нас где-то 350 машин дополнительно работают нелегальных перевозчиков. В денежном, эквиваленте, в денежном эквиваленте это 130 миллионов гривен недополучения денежных средств оборотных предприятиями транспортными и где-то 32 миллиона недополучения доходов местных бюджетов. И тенденция, что самое главное, тенденция ухода от легального бизнеса в нелегальный все увеличивается. Потому что экономическая ситуация становится все тяжелее, работать в легальном поле все тяжелее, проще платить э, так называемой крыши, крыши и работать без всех разрешительных документов. Но я надеюсь, я надеюсь, что, скажем так, те, те декларируемые скажем так попытки наведения порядка в экономике и не только в экономике, которые декларируют новый уряд и их и представители областной государственной администрации, представители правоохранительных органов дадут свои плоды. Мы надеемся, потому что если мы, скажем так, не добьемся этого, не добьемся этого, то просто малого и среднего бизнеса в области и в Украине не будет. Наші закони та нормативні акти ставлять приватних підприємців у такі рамки, які роблять роботу у легальному полі дуже складною, а іноді просто неможливою. Проблема стоїть в тому, що одразу ж створюються такі умови. Вот перед, ну, візьмемо як приклад, є, ну, співробітник, наприклад, якогось Слона Красти. Вот цей співробітник багато лет пропрацював, і многому навчился, решают открыть своє підприємство. Вот он начинает ходить по вот этим нашим службам контролирующим. Кто говорит, у меня все есть, у меня есть э, салончик маленький, я уже там сделала ремонт, я уже все-все-все сделала. М мне... А зарегистрироваться я не могу, столько проблем. А потом я посчитала, сколько нужно будет платить за каждого сотрудника. Я же понимаю, я не выгребу. То есть, понимаете, человек сделал огромную работу уже. И он стоит перед Теперь перед фактом, что ему делать или сворачиваться, потому что как бы легально...